Привет! Добро пожаловать на канал Лесной Строитель. Меня зовут Алексей. Да, я сегодня очень рано приехал сюда, в свою землянку. Примерно в 7 часов утра. Немного приготовил досок уже, бензопилой напилил. И что хочу сказать. Сколько вот хожу по лесу сегодня, до сих пор не могу свыкнуться с той мыслью, что буквально 2 недели назад здесь было все совершенно иначе. Сейчас трава прям практически по колено уже выросла. Крапива просто огромная и тоже высокая. Да и вообще все деревья покрылись листочками. И прямо находиться здесь одно удовольствие. Единственное, сразу что хочу заметить, вот конкретно в этом месте, где я сейчас строю землянку, в сравнении с первым местом, намного все сырее и влажнее. Если там у меня не было проблем с валежником сухим, я просто шел по лесу, пнул первое попавшееся дерево, хоп, сухой валежник, то здесь с этим уже определенные проблемы я испытываю. Беру какое-то дерево, поднимаю его, начинаю пилить, и оно прям внутри уже все подгнившее. Приходится долго ходить, искать, да и вообще таких вот прям толстенных упавших сосен тут не особо-то и много. Ну а сегодня по плану у меня сделать лицевую сторону землянки. Ну, во-первых, возвести полностью стену, чтобы никаких щелей не было, да, там промежутков. По-хорошему установить здесь окно и сделать дверной проем. Насчет двери я, честно говоря, не знаю, получится или нет. Все будет зависеть от того, хватит ли мне бензина. Бензина у меня на самом деле не очень много, поэтому буду его экономить по возможности. Ну, в первую очередь сделать окно и дверной проем. Если будет дверной проем, то этот проем всегда можно чем-то закрыть, правильно? Какими-то там даже элементарными ветками, досками, бревнами. И никто ко мне сюда ночью не войдет. Ну а сейчас в первую очередь нужно пойти и еще напилить бревен для как раз таки лицевой стены. Пойдемте, погуляем по лесу. Ну вот, что-то похожее на сушину. Сейчас посмотрим, что какое оно внутри вообще. Ну, я думаю, что где-то на отметке 1,5 метра от земли и выше оно точно сухое и не гнилое.
Однако сегодня погода, конечно же, теплее, чем в прошлый раз. И не так давно я вообще жаловался на погоду, что, мол, в Самаре что-то у нас холодно. Ну вот, наконец-то тепло пришло. Сегодня 22 градуса со знаком плюс. А так как лес еще влажный после обильных дождей, то все начинает испаряться. Я себя здесь ощущаю реально как в бане. Очень душно. О, ветерок, отлично. Да, человек такое существо. Холодно, плохо, жарко, тоже плохо. Сегодня я взял вот такой вот молоток, молоток-каменщик он называется. Если вы помните, ох, я им пользовался, когда копал вторую комнату зимой около той моей первой землянки. Стоял мороз, что-то минус 17, по-моему. И, еще и был мой день рождения, то есть свой день рождения в минус 17. Нет бы сидеть дома, там, не знаю, тортик с чаем пить, а я пошел копать яму. Неплохо прошел день рождения, потому что яму я тогда закончил как раз таки в тот день. То есть я, по-моему, первый раз приезжал ее копать до дня рождения, а второй, вот заключительный день, вот свой праздник, как раз я ее и выкопал до конца. Зато есть что вспомнить. Так как у меня здесь много глины, можно, кстати, все щели будет промазать глиной, смешанной с листьями, да? И сэкономить, опять-таки, на утеплителе вот этот лен, который я привозил все время. Единственной глины, конечно, понадобится много. А с другой стороны, представьте, стоит только здесь копнуть, и у меня тут буквально через 30 сантиметров слоя почвы идет большой пласт глины, примерно сантиметров 30 тоже толщиной. Фух, ну, как минимум, хватит, чтобы обмазать фасадную часть землянки, и, может быть, даже там внутри что-то утеплить глиной. Хочу сразу сделать наличник наружный окна и поставить окошко.
Отлично. Для более точных работ я лучше воспользуюсь своей любимой пилой. Да и заодно бензин буду экономить. Отлично. Оргстекло подставил. Появилось теперь окно у моего маленького подземного домика. И вид, конечно, сразу же преобразился. Мне нравится. Сейчас сделаю еще по периметру окна ограничитель. И после этого нужно уже, я так думаю, пообедать. 3 часа, даже уже пол-4 практически. А приехал я сюда в 7 утра и до сих пор ничего не ел, только пил воду. Ладно, доделываю вот эти ограничители, или как они, штапики, по-моему, правильно называются. И перерыв. Честно говоря, мне вот сейчас внешний вид нравится даже больше, чем моя первая землянка. Готовить ничего не буду. Опять взял тушенку я сегодня. Мое мнение, что пока я не сделаю комфортные условия для того, чтобы сюда приходить, готовить какие-то ресторанные блюда, ну, это как минимум глупо и погоня за контентом. Я за этим не гонюсь. Мне главное, чтобы было все красиво и аккуратно. Но уже когда все будет отлично, то, естественно, я здесь что-нибудь приготовлю вкусненькое и попробую вас удивить.
Да, отдыхать не работать. Сейчас довожу стену до конца, до крыши. И после чего займусь дверным проемом. Ну, а вот насчет дверей я не знаю. У меня такое подозрение, что, во-первых, мне не хватит досок, которые я напилил. А самое главное, что фиг бы с ними, с досками, бензина не хватит. Потому что в бензопиле бензина осталось прям уже, ну, половина бака, наверное. То, что я брал сегодня с собой 1,5-литровую баклажку, вот утром как раз она вся на доски и ушла. А мне еще, возможно, понадобится, ну, доски 2, я так думаю, может быть 3. Короче, посмотрим. Если что, самое главное, дверной проем сделаю, а дверь в край там, не знаю, в следующий раз. Наживил сейчас доску для того, чтобы спилить лишние бревна, которые торчат. Видите, да? То есть здесь на 2 сантиметра, здесь там на сантиметр, там еще меньше. Везде по-разному они выпирают. Ну и чтобы как-то понять, какой-то уровень пила себе задать, направление, это будет у меня своего рода направляющее. Ориентироваться буду по этой доске и спиливать вниз все лишние бревнышки. Ну и стесываю лишнее здесь. Тоже будет такой приступок. Для того, чтобы его поставить, вообще саму дверную коробку, естественно, нужно получить плоскую поверхность, к которой я как раз таки и смогу прибить саму коробку. Ну, сверху
То же самое надо стесать, чтобы мне было куда закрепиться. А то поверхность-то неровная, ну, круглая. И доска просто играть будет. Фу. Да, поверьте мне, это было очень тяжело. Постарался максимально выдержать ширину по верху, по низу, высоту с левого края, высоту с правого края и, соответственно, сам угол, чтобы везде был 90 градусов. Вроде получилось. Но, опять-таки, понять это я смогу, только установив дверь. Уже будет ясно, все ли ровно или неровно получилось поставить. Посмотрим. Сейчас доделываю наличник снаружи. Все доски, которые у меня есть, израсходую. И все. Буду готовить шашлык из овощей. Ну, теперь точно все. Хватило один пил сделать. Блин. Ну, до этого то же самое. Один пил сделал, и она заглохла. Фу, блин, так неохота пилить вот эти вот мелкие чурбачки и прибивать их туда, но деваться некуда. Придется делать это вручную. А где-то там вдали сейчас опять ревет косуля. Ну, рявкает, рычит. И очень-очень много комаров. Вот комары меня уже, правда, начинают доставать. Репеллент надо уже брать. Все, наконец-то финишная прямая. Осталось прям, ну, буквально минут на 30 работы. Пойду на ручей, умоюсь. Весь грязный, вон, пыльный. Хорошо, что здесь есть ручей. Конечно, было бы здорово, если бы была речка, как у походного оптимиста, да? Ну, и в целом ручей тоже здорово. В речке какие есть недостатки, на мой взгляд? Легко обнаружить человека, то есть если вы построили какую-то землянку, то по реке очень легко вас найти будет. А вот так вот в лесу, просто показав, допустим, вам ручей, найти меня будет практически невозможно.
Ничего себе, косуля как рявкает. Надо здесь навести порядок, убрать все вот эти вот доски какие-то непонятные, щепки, всякая ерунда тут валяется. И пойду потом... Что они там делают? И пойду потом к ручью, помою руки. Что-то никак не успокоится эта косуля. Ладно, фиг с ней. Давайте порядок наведем. Так, вот это вот я, наверное, все сожгу. А вот такие вот ровные дощечки оставлю. Вдруг они пригодятся мне. Например, полки сделать можно будет. Давно хотел помыться. Руки прям все грязные. Я думаю, и лицо, наверное, такое же. Фух. Не, конечно, вода — это хорошо, когда она есть. Сейчас, может быть, даже встретим косуль. Поэтому давайте будем идти потише. И особо не шуршать. А вот это, по ходу дела, прям тропа, натоптанная зверями, которые бегают на водопой. Восхитительный ручей, конечно же. Периодически на протяжении пролегания его русла попадаются вот такие вот небольшие пороги. Согласитесь, этот звук добавляет такой приятной атмосферы. Как будто бы заново родился. Шикарные ощущения. Сейчас еще перекусить. И можно с чувством выполненного долга ложиться спать. Блин, болотистая местность, конечно, тут периодически попадается. Не тем маршрутом сейчас пошел и не знаю даже, как теперь пройти. Сразу бересту возьму, пока увидел. Не знаю, дальше будет она, нет.
Около меня что-то берез, кстати, я особо-то и не видел. Мне кажется, их там и нет даже. Комары что-то звереть начинают. Пора уже, наверное, кофту надевать. Ух ты! Блин. Да, комарятник здесь знатный. Да и вообще уже просто отвык от лета. Расслабился. Забыл, что такое. Очень много комаров. Они где-то в августе уже исчезнут. А сейчас до августа придется смириться с этим. Давно огнем не разводил костер. О. В последнее время прям полюбил помидоры, вот эти вот томаты черри. Они маленькие, сладкие, невероятно вкусные. В общем, хочу я сегодня приготовить шашлык из овощей. Правда, из овощей у меня помидоры черри, как вы видите, перец и еще грибы, шампиньоны я взял. Сейчас пойду сделаю шампур из какой-нибудь веточки и буду готовить шашлык. Вообще я люблю все блюда, приготовленные на костре, либо в печи земляночной. Честно говоря, уже немножко скучаю по своей землянке, по той. Даже не то чтобы по самой землянке, а по тому комфорту, который там уже есть. Здесь его приходится заново создавать, наводить уют, а там это уже все есть. И, конечно же, не очень-то приятно будет спать сегодня на бревнах, когда в той землянке специальные такие маты у меня мягкие постелены. Да и вообще там накопитель с водой у меня наполовину полный. Я заезжал на днях, буквально там на пару часов, подмазал печку, ну и так порядок навел небольшой.
воду проверил в водяном накопителе. Убрал тент, кстати говоря, с водяного накопителя, чтобы вода больше не набиралась. Ну, потому что там уже воды половина коллектора моего водяного. Наполовину он заполнен. И я считаю, что без надобности уже чересчур много воды тоже не надо. Какой смысл от нее, резон, если я туда приезжаю только полить свой огород, по большому счету. Не, ну руки там помыть еще, да, по мелочи. Ну там литров 500, наверное, воды. И так много ее не нужно. Ну а если вдруг она опять понадобится, я тент могу достать. Я его просто свернул. Также достать, расстелить его. И вода опять будет набираться. А сейчас и сезон дождей же закончился уже. У нас по прогнозам на этой неделе, в конце недели, будет что-то там плюс 26 даже. И, естественно, безоблачно. Все-таки лето уже. Пора бы. Помидоры прям буду так насаживать. Надо же еще грибочки. Вполне съедобные. Единственное, я не посмотрел, мне нужны были грибы большие, а эти прям какие-то вообще малюсенькие. Их даже насадить невозможно. Так что мой шашлык превращается из шашлыка с грибами в шашлык из черри и перцем. Ну, хотя бы так. Прям так нанизываю помидоры, перец в хаотичном порядке, как вам вздумается. Это вообще никакого значения не имеет. Ну, если бы было подсолнечное масло, например, то можно было бы еще замочить подсолнечным маслом, облить все это дело и посыпать солью. Но, естественно, у меня здесь условий пока никаких нет для этого. Поэтому вот так. Ну, грибы можно просто съесть. Тем более в этот раз ложка-то есть. Такие вот интересные лампочки я приобрел на Алиэкспрессе. Стоит недорого. Если кого-то интересует, то ссылку напишу на них в описании под видео, либо в комментарии добавлю. Какой-никакой я уют уже здесь навел. Гвоздики прибью. И развесил свое барахло. Рюкзак, спальник, всякие электроприборы для съемки, короче говоря, видеоаппаратуры. Ну а это вообще чехол от штатива. Ну а вот сам штатив. Смотрю в окошко. Прикольненько так. Да, конечно, щелей много. Прям невероятно много. Но следующий мой приезд
надо будет на крышу землю покидать, с боков земли подкинуть. И, в принципе, можно будет заняться раскапыванием фасадной части. Ну, у фасада землю раскопать, как я и планировал, и вам озвучил сегодня. Мне кажется, почему бы нет? То есть я углублюсь на полметра, метр. Во-первых, земля будет, да, я ее буду как раз раскидывать вокруг землянки. Во-вторых, доберусь до слоя глины и глину куда-нибудь в кучу все соберу. И потом этой же глиной буду все щели промазывать. Ну, не знаю, кстати, вот насчет внутрянки, буду ли я здесь делать, но фасадную часть я точно глиной промажу с листьями. А здесь посмотрим. Просто, блин, есть ли смысл, если я землей вокруг закидаю, тут и так тепло будет. А вот по поводу печки, интересный вопрос, момент, да? У меня какая идея есть? А что, если сделать какой-то короб? Ну, два короба. Один поменьше, один побольше. Чтобы они вставлялись друг в друга. И прям залить туда глину. Ну, смешать глину с водой. И прям залить ее. Может быть, даже армированную сетку проложить. И печку просто тупо отлить прямо из глины с водой. Я не знаю. Потрескается она, не потрескается. Вот тут как бы это такой момент интересный. Одно дело, когда кирпичи обжигают, да, для печки из глины, и потом этими же кирпичами выкладывают. А другое дело прям сразу отлить. Ну, как дома монолитные строят, там тоже делают опалубку, и в эту опалубку вставляют арматуру, закладывают, связывают арматуру проволокой и потом заливают бетоном. Вот по такой же технологии, почему бы не сделать глиняную печку? Отлично. Помидорки полопались уже. Можно есть. Вкусно. Овощи, ну, прям немножечко запеклись. И такой вкус. Не знаю даже, как его объяснить, но, в общем, очень вкусно. Жаль, грибы не получилось насадить. С грибами было бы еще лучше. Раньше лягу, раньше встану. Опять без двери сегодня спать буду. Посмотрим, что ночью будет. Ну, наверняка косули будут бегать и опять шуметь. Сюда-то что им заходить? Тем более тут угли еще тлеют. Можно было вообще, кстати, немножко подкинуть какую-нибудь там одну-две палки, чтобы дым шел и костер с дымом отпугнет животных. Короче, надо быстрее делать дверь и уже спокойно наслаждаться времяпровождением здесь. Ну, а еще работы, конечно же, здесь очень, просто невероятно, как много предстоит сделать. А ведь по плану это была быстрая землянка, и я рассчитывал до конца июня здесь все сделать, чтобы потом начать свой третий проект, который, скорее всего, будет вообще, в принципе, последним. Ладно, до завтра.
Доброе утро. Ночка, конечно, такая себе. То еще удовольствие. Во-первых, комары пытались постоянно меня укусить. А во-вторых, постоянно ночью какие-то шорохи, какие-то рявканье косуль. В итоге сейчас время уже 10 часов утра. Я вот только проснулся, потому что я ночью ужасно спал. Выходил часа, наверное, в 2 ночи. Хорошо, что бревно здесь рядышком лежало. Перегородил вход в землянку. Ну, думаю, на всякий случай, мало ли. Какая-никакая, а все-таки преграда. Но просыпаться в лесу, конечно же, одно удовольствие. Пение птиц. Очень много насекомых ползает, летает, двигается, кусает. В общем, своя атмосфера такая лесная. Несравнимая с моей первой землянкой. Как бы там вот все вроде бы то же самое, но все как-то иначе. Здесь уже прям совсем дико-дико. И мне это нравится. Попробую завтра заскочить сюда и все-таки сделать дверь. Бензопилу можно, кстати говоря, где-нибудь здесь спрятать. Мест тут достаточно для таких целей. Ну а завтра приеду просто с бензином и с маслом. Молоток тоже здесь оставляю. Гвозди тут есть. Ну да, то есть по сути только с бензином и с маслом подъеду. Ладно, буду собирать вещи. Чуть не забыл, я же взял тетрадку с собой. Уже, я думаю, наступил тот момент, когда можно здесь оставить тетрадку и сделать первую запись. И первая запись моя будет обращена к первому гостю. Привет, меня зовут Алексей, я не охотник и не вредитель леса. Хочу сделать здесь небольшой уютный домик, используя валежник. Живые деревья я не использую. С удовольствием готов работать на благо леса. И буду очень рад, если уставший путник сможет здесь отдохнуть. На всякий случай мой номер телефона. И, естественно, здесь указан мой номер телефона, который я не буду вслух зачитывать. Хочу эту землянку начать с чистого листа. Оставляю свои контактные данные. На всякий случай, мало ли, кому-то, может быть, не понравится, да, что здесь это строение находится. Ну, или тот же лесник может всегда мне позвонить, к примеру, или егерь. Ну, а люди, которым, наоборот, понравится, тоже могут что-то написать, либо позвонить, сообщить мне. На этом на сегодня все. Это был канал Лесной Строитель. До скорой встречи. Пока-пока. Если у вас есть опыт по изготовлению печи из глины, будьте добры, напишите об этом в комментариях, либо свяжитесь со мной в Telegram. Обязательно напишите мне. Мне будет очень интересно услышать и ваше мнение, и какой-то опыт, если он у вас имеется, тоже перенять у вас, было бы здорово.